Доброго раночку, мої шановні друзі. Сьогодні у нас 3 серпня зробимо такий розклад по На 5 частей, що мене чекає ближайші 3 дні. Вибираєте одну частину по сім карт ложу отакий розклад. Так, що мене чекає? В ближайшие три дня. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Первая частина. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Другая частина. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, третье. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, четвертая частина и пятая. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Сейчас я попробую вам показать кучкой эти. Выдно. Ага. Раз, два, три, 4, 5. Выбирайте. Выбирайте любую. Так выбрали, да? Вот такого. Так, открываем трошки сюда. Первая часть. Что ждет человека в ближайшие три дня? Важное изменение в жизни какие перемены, какие важные изменения в жизни. Карта перемоги. Вот, хорошие изменения в жизни. Все под контролем. Так, трошки подвешено. Трошки подвешено еще. Але все к этому идет. Важные изменения в жизни. Перемены. Перемены. хорошие перемены в жизни. Сильно желание. Ну, говорят, да, и удачный случай по справедливости. Равновесие в жизни. Хорошие перемены в жизни должны быть. Вот должно поменяться. Вот это вот подвешена эта ситуация. И вот эти страхи тут. И якась враждебность. И борьба за выживание тут у все карты. И вот это идут карта перемоги. Важное изменение, как перерождение, как с нуля. И удачный случай равновесия в жизни. По справедливости будет. Вот так, цеперша кучка такая, Частина. Хорошие перемены в жизни. Так, другая частина. Еще чекая человека. Ближайшие три дня. Ну, три, четыре, пять. Ну, вот так, ближайшие. Так, другая частина, что чекает люди. Важный выбор треба сделать. Тупое упрямство, нерешение, решение. Никак не решится. Сомнение. Вот это на перекрестке. Сомнение, и недоверие какое-то, и сомнение. Усталость, истощение. Треба решить. Принять решение. С трудом. Как вот с боями, с трудом пересилить себе, не стоять на раздорожье нога вперед, назад и на месте. Понимаете? Из-за тупого упрямства, это нелогично, говорят. Из-за упрямства, что вот не сдвинешь с места. Надо это решить. Вот две карты. Сделать важный выбор. Вот тут не стоять на, на раздорожье. Потому что так дела не будет. Сделать важный выбор решите. Надо рисковать и принимать решение, а не сидеть на месте и ждать с неба манну. Вот так. Вот такой расклад. Так, третья частина. Ух ты, удача. Ух, дорога, новые перспективы с азартом. Дорога, дорога, дорога. Прям дорога. Прям вперед, вперед дорога, колесница, хорошие перемены, удача, ключ в руках. Все, вот это молодец. Вот это молодец, вот это решение. Вот новые перспективы, корабль, дорога. С азартом прям, с азартом. Вот, вот зачекай. Третья частина. Колесница, хорошие перемены. Вот, вперед, вперед. Корабль, дорога и удача. Вот так надо. Так, четвертая частина. Еще чекая людину. тоже опять недоверие, тут обман, недоверие, тут кос лиса возле вас. Пересмотрите свое окружение, кос лиса ворует, лиса хитрость, обман и печаль, депрессия. Что тут тирания идет, тирания вот этой лыс, лисы, я якость, недоверие, печаль, депрессия, обман тирания, обман и хитрость. Так? Как манипуляция вам идет. Пересмотрите свое окружение. И треба это прекратить. Карта мира перемоги. Пересмотреть надо и поменять. Вот такой совет карт. Потому что вся лисица вам не дает жизни. Воруя он петуха своровала. А у вас воруя тирания от нее не знаю, кто там, это же надо расклад делать. И подивиться, кто это вам там устроил в жизни тиранию и это, хитрость и обман. Так что пересмотрите свое окружение, и это надо обрубить. Это была четвертая, вот пятая частина. Кого? Что тут чекает человека? Так. Так, тут какое-то обнуление идет в жизни. Э, доверие матери. А, мать. Что-то мать. Карта матери и обнуление. Какой-то маленький шанс есть, але... но... Ну, или карта матери, конечно, или женщина какая-то. Обнуление идет. Обнуление идет. Ненадежно, ненадежно король рядом, облегчение страданий, помощь высших сил. А вот это показывает какая женщина, обнуление ей. Маленький шанс е, але отрицательный ответ. Это в кого-то вот так показывают. Король рядом, король помогает и облегчение, и помощь высших сил. А так вот это якая женщина. Обнуление женщины. Ну, от такий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Кому треба більше взнати, звертайтеся в вайбер і телеграм. Звертайтеся в особисті. Розглянемо, подивимося. Роблю розклади. Одне питання можна. Можна повний розклад, чистка, захист. Так що звертайтеся, якщо, що. якщо. що. Все, дякую вам за увагу, за перегляди. Гарного вам дня. До побачення.